Чугунная печь-камин Дача 2 от производителя Fairway оснащена двумя конфорками для приготовления пищи. Система чистое стекло, большой панорамной дверцей, довольно вместительной топкой с двойными стенками. Также здесь есть система шуровки, эргономичная ручка, назольники то же самое. Здесь, кстати, есть подача воздуха, то есть так регулируется у нас поток кислорода в топку. Зольный ящик в виде такого вместительного лотка. И, внимание, кожаные краги для того, чтобы не обжечься. Брендированные, очень удобные. В комплекте с печью идет стартовый патрубок, который можно установить как сверху, так и на заднюю часть камина. Задняя стенка у нас с конвекционным экраном и присутствует подача вторичного воздуха. Там вот мешочек, не знаю, видно, нет. При вторичной подаче воздуха верхнюю часть топки увеличивается КПТ печи. И получается очень красивое и эффективное горение.